Якутия. Начинаем новый день. И вместе с вами на Якутия-24 Руслан Ачиров и Вероника Тамтосова. Мы призываем вас просыпаться, заряжаться энергией и позитивом вместе с нами на телеканале Якутия-24 и НВК Саха. У нас сегодня выпуск обещает быть очень интересным и насыщенным. Так вот, в начале эфира к нам в гости придет художник Василий Камшилин. Человек, который своими рисунками украшает объекты в нашей республике. Ну а также мы продолжим эфир темой медицины. Узнаем, почему так долго мы спим и может ли частый сон говорить нам о нарушении здоровья. Очень интересно. Ну, а также мы расскажем, сколько якутян родилось в новогоднюю ночь, какие имена дают деткам чаще всего, которые являются редкостью. Так что можете взять на вооружение, как назвать своих детей. Также продолжим тему медицины. У нас в гостях психотерапевт будет. Узнаем, как же быстро привести себя в порядок после длинных новогодних выходных и еще много всего интересного. Так что оставайтесь вместе с нами. У нас интересно, зажигательно, и мы поможем вам пережить эту первую рабочую неделю. Ну, действительно, первая рабочая неделя после длительных новогодних каникул достаточно, я бы сказал, сложновато, особенно если нужно просыпаться утром. Есть Поэтому такое. мы, да, друзья, мы вместе с вами. Вероника, кстати, вот как прошли твои новогодние каникулы? Ну, ты знаешь, я, наверное, в этом отношении очень поленилась. У нас очень были активная такая неделя перед Новым годом, потому что я везде сопровождаю своего ребенка. Она у меня поучаствовала в научно-практической конференции, прошла 2 турнира, прошла перед самым Новым годом мастер-класс от московских тренеров по бальным спортивным танцам. В общем, очень активная неделя. Еще у меня было море судебных разбирательств, поэтому мы все устали и решили, что тоже будем отдыхать. Поэтому почитали книжки, встретились с родными, подарили подарки, и как-то так все в вяло текущем режиме. А как ты провел? Ну, Новый год, новогоднюю ночь мы встретили с друзьями. Также в целом, действительно, вот когда дети, хочется для них сделать такой праздник. Поэтому мы практически 3 дня подряд. Первый день пошли на мультик, второй день пошли на шоу иллюзионное, и на 3-й день посетили наш цирк. Слушай, ты прям можешь комментарии по афише давать. Я посетил сегодня все. Испытано на себе. Кстати, надо было, наверное, снять. Да, надо, кстати, об этом подумать. Ну, а активная неделя продолжается, дорогие родители. Сегодня актированный день с 1 по 11 класс, так что дети остаются спокойно спать дома. Действительно. Ну, а, друзья, сейчас мы давайте поподробнее узнаем, какая же температура у нас за окном и что в целом нужно надеть перед этим рабочим днем. В центральных районах сегодня минус 48, минус 50 градусов, в заречной группе 45-54, ниже 0, в западных 31-38 градусов холода, в Вилюйской группе минус 34, минус 45, в Нижнеленских 42-46 градусов, ниже 0, в западных минус 23, минус 35, в Колымо-Индигирской группе Улусов сегодня 30-54 градуса холода, в Янских минус 31, минус 47, на северо-западе 31-45, ниже 0. В городе Якутске в 6 часов утра температура воздуха была минус 49 градусов, днем теплеет 43-45, ниже 0, конечно. Давление 751 миллиметр ртутного столба. Напоминаем, что сегодня актированный день для учащихся с 1 по 11 класс в городе Якутске. Ну что, температуру за бортом мы узнали. Ну а сейчас самое время узнать, какие же самые актуальные новости произошли к этому часу. Оставайтесь вместе с нами. Доброе утро, Якутия. Коротко о главных событиях к этому часу. С этого года увеличит объем господдержки, предоставляемой регионам на реализацию мероприятий по благоустройству сельских территорий. Соответствующее постановление подписал председатель правительства Михаил Мишустин. С 2 до 3 миллионов рублей увеличен максимальный размер господдержки, который может быть выделен из федерального бюджета на реализацию одного проекта благоустройства сельских территорий. Также с 1 до 3 миллионов рублей увеличен минимальный размер субсидий, предоставляемый региону на мероприятия по благоустройству территорий. Отмечается, что решение будет способствовать развитию инфраструктуры сельских территорий. В
связи с сильными морозами все службы и организации ЖКХ и энергетики работают в режиме повышенной готовности. Во всех объектах организованы круглосуточные дежурства, аварийные и диспетчерские бригады готовы реагировать в случае возникновения аварии или неполадках работы. Также все котельные региона обеспечены топливом. Так, на предприятиях ЖКХ накопление углем составляет 486 тысяч тонн, нефти – 73 тысячи тонн. Также на местах есть 16 тысяч тонн газового конденсата и 10 тысяч тонн дизельного топлива. На особом контроле у нас завоз топлива в арктические и северные районы. На текущий момент в эффективном взаимодействии с Министерством транспорта Республики Саха-Якутия мы мониторим, значит, качество автозимников и тот плановый объем топливно-энергетических ресурсов порядка 500 тысяч тонн, который планировалось завозить в навигацию. Все объемы выполнены 100%. И на текущий момент все муниципальные образования, все источники тепловой электрической генерации обеспечены топливом непосредственно на местах. С 1 января стоимость единого социального проездного билета на общественном транспорте составляет 567 рублей. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства труда и социального развития региона. В ведомстве также напомнили, кто имеет право на льготный проезд. Это инвалиды и дети-инвалиды, участники Великой Отечественной войны, ветераны боевых действий, труда, тыла, члены семей погибших или умерших инвалидов и участников Великой Отечественной войны. Оплата социального проездного билета списывается с карты жителей Якутии. В Якутске проходит научно-практическая конференция «Шаг в будущее» имени академика Ларионова. Мероприятие проводится с 1996 года и является основной площадкой для презентации результатов исследовательской и проектной деятельности учащихся в регионе. На конференции собрались порядка 1800 участников со всех уголков республики и регионов страны. В течение 3 дней участники представляют научные работы перед экспертным советом в 42 подсекциях по 13 видам научной направленности. В работе экспертного совета принимает участие порядка 350 ведущих ученых, преподавателей и аспирантов. Это одно из самых масштабных, которые я видел. Масштабных по количеству предварительных участников. Вот первого вот такого уровня, когда мне назвали цифру, где-то в районе 56 тысяч участников. И, конечно, то событие, которое происходит сегодня, оно мне где-то напоминает то, что я видел на ВДНХ, что сейчас Россия, вот выставка проходит, то, что проходит на международный салон образования. Но в детском контексте, конечно, это выглядит очень здорово. Как подготовились дети, это тоже очень круто. Это чувствовалось, что для них это большое событие, которое останется в памяти. Мы продолжаем наш эфир, и сейчас у нас в гостях художник-график Василий Камшилин. Человек, который преображает пустые стены помещений в красочную экспозицию. Его рисунки украшают не только дома, но и социальные объекты республики. Василий, доброе утро. Здравствуйте. Рада приветствовать у нас в гостях. Итак, расскажите, пожалуйста, откуда вы к нам приехали? Так, сам я с Краснодарского края, город Курганинск. Приехал в Якутск в конце лета, это 2014 год. Вот, и здесь уже, получается, 10-й год живу. Сам художник-график, член Союза художников России, ну и преподаватель. Сейчас в данный момент работаю в детской художественной школе имени Ким. Вот. До этого была еще также своя студия, где 6 лет преподавал, мастер-классы проводил, курсы там, и так далее. Ну, как впечатление от такой смены климата? Впечатления очень-очень такие грандиозные, большие. То есть удивляет зима. Удивила даже сама природа, потому что отличается от юга, так скажем, от Краснодара, от Курганинска и так далее. Здесь зелень, она светлая, небо тоже светлей, если летом, да, брать, зимой это понятно. Все в тумане, зима, снег, холодно и так далее. Вот. В общем, есть что нарисовать. Да, есть что вы как творческий человек, наверное, это очень повлияло, наверное, на вашу деятельность. Можете рассказать поподробнее про вашу именно деятельность в качестве художника? Так, как я уже говорил, да, сам я художник-график, часто пишу, рисую, но в основном сейчас занимаюсь графикой, то есть делаю городские пейзажи. Вот, к примеру, в сентябре у меня была персональная выставка в старом городе, музей города Якутска, и там я выставлял последние работы того года. В основном там были дома старые, деревянные, потом русский театр изображал,
что-то со старого города. Даже вот по Лермонтову «Три богатыря», который малосемейки тоже рисовал. Ну и, конечно же, после поездки в Иланку на несколько дней с коллегами там этюды выставил и немножко зарисовок. Вот. Выставка была сколько? Почти 1,5 месяца. И получается, в сентябре 2 выставки открывал. Одну свою персональную, а вторую уже совместно с учениками в ДК Гагарина, где были представлены также мои работы студенческие и последние там выполнены, и учеников с 1 по 3 класс были выставлены. Ну и потом, когда в Гагарина закончилась, мы эту выставку увезли в Покровскую художественную школу. То есть сентябрь. В общем, до Нового года 3-4 выставки своих учеников еще сделал помимо своих. Ну и также еще участвую в различных групповых выставках от Союза художников России, либо выездные выставки тоже от Союза художников России, Якутии точнее. И сейчас, допустим, тоже в 2 выставках участвую. Как это повлияло вот на ваше творчество, Да, переезд? на творчество повлияло, потому что, к примеру, я здесь начал больше работать тушью. Вот. То есть тушью, либо какой-нибудь смешанный материал. И стараюсь в своих работах увидеть то, что горожане уже, может быть, давно стали не замечать. Вот, к примеру, как КПДшки или деревяшки. Вот. Ну и также еще есть у меня серия работ строганина, либо чир, нарисованный на самой газете. Вот. А до приезда в Якутию строганину пробовали? Нет, не А пробовал. Уже здесь попробовал и строганину, и жеребятину, и печень, и потроха. Вот это уже все здесь пробовал. В общем, мотивы изменились, потому что изменилось Да, окружение. окружение и так далее. А как происходит вот подбор рисунков? Может, какой-то идете по городу и... Да, часто вот, когда на работу идешь, с работы, там, либо прогуливаюсь, да, то иду и вижу какой-нибудь мотив интересный. Либо его так быстренько фиксирую, либо на телефон. Дома уже какой-то там ряд поисков создается, и после этого уже переношу на форматы, и идет работа такого плана. То есть работа может идти неделя, 2 недели, может больше. Есть некоторые работы уже и по году лежат, все никак руки не дадут. Как говорится, не добью, не доделаю, до конца не доведу до ума. Мы знаем, что вы также принимали участие в других форматах, то есть работы, которые именно на дизайн, то есть оформление помещений, да, что-то было. И вот самая, наверное, такая неординарная, интересная работа, потому что она связана с продвижением также национальной кухни, это оформление небольшого, как скажем, рынок, да, наверное, мини-рынок. По-моему, там выразились как якутского фастфуда, если не ошибаюсь, тогда было. Там, так сказать, разнообразное. Там и якутские ножи продают, и мясо, и рыба, и молочные продукты и так далее. Вот, да, этот проект мы делали совместно с коллегами с художественной школы. То есть, как бы у коллеги появился заказ, она попросила помочь, и мы втроем, получается, в течение нескольких недель расписывали фасад зданий, которые там находятся на этом рынке. И тематика как бы была север, юг, там олени, где-то природа, ленские столбы и потом другие достопримечательности, так скажем, Якутии. И животные также еще присутствуют. И более такой стилизованный был рисунок, потому что темный фон, и они хотели немножко как бы разнообразить яркими пятнами. Вот. И постарались как бы сделать красоту, чтобы, когда приходят люди, радовались. Не просто, чтобы темная стена осталась. Такой разносторонний у вас творческий опыт. Подскажите, пожалуйста, вот я думаю, что многие сейчас задумались, начало года, все хотят чему-то новому научиться, может быть, детей отдать в художественную школу. Вот с чего лучше начать вообще свой путь к изобразительному искусству? Допустим, как я начинал, ходил сначала в художественную школу. Там отучился 4 года. После окончания художественной школы уже поехал в Краснодар поступать, в Краснодарское художественное училище. Там 5 лет проучился. И после уже поехал в Москву, Академию художеств имени Сурикова, и там 6 лет проучился. То есть, можно так сказать, поэтапно начинает. Лучше начинать, то есть, начиная сначала с детской художественной школы, чтобы получить базу, да? Потом уже среднее учебное заведение, опять база идет другая, и потом уже высшее заведение. Тут уже каждый сам для себя решает, потому что когда
студия у меня была своя, да. Многие приходили за пару месяцев, за год, там, готовились к поступлению. Ну, и по разным направлениям. Кто-то на дизайн, кто-то на графический дизайн и так далее. Вот, ну, и, конечно, тут уже трудно было ребятам, потому что не было какой-то базы, и надо было за короткий срок вложить некую информацию, донести, чтобы они уже потом на экзаменах могли сделать. А когда с самых азов, с самого пути, можно так сказать, начинаешь, намного проще. Вот. Ну, спасибо большое за рекомендации такого настоящего педагога. Были очень рады вас видеть. Новых творческих успехов в новом году. Желаем успехов. Спасибо. У нас 10 января по старому стилю с 28 декабря по народным, а также религиозным традициям начинается рождественский мясоед. Это нужно мясо есть, я так понимаю. Думаю, да. Первый день рождественского мясоеда обычно называют домочадцевым, и посвящается он семье. В домочадцев день продолжаются традиционные святочные гуляния и забавы. Народ празднует Рождество Христово. Но об этом более подробно мы расскажем далее в нашей традиционной рубрике «Даты и события». Узнаем все прямо сейчас. На календаре 10 января. Сегодня отмечают святки. День инженера-механика ВМФ. День горького шоколада. День благодарности комнатным растениям. День своеобразных людей. День без глютена. День уборки со своего стола. По народному календарю в этот день продолжаются рождественские гуляния и святочные гадания. На Руси с этого дня начинался период свадеб. Окончание поста означало, что можно кушать мясо и накрывать щедрые праздничные столы. Люди верят, что загаданные желания в этот день непременно исполнятся. Для этого проводят специальные ритуалы. В домочадцев день запрещается ругаться и выяснять отношения. В Лондоне запущена первая в мире линия метрополитена протяженностью более 3,5 километров. Образование Саратовской и Сталинградской областей в составе РСФСР. В этот день состоялся первый пассажирский полет на реактивном самолете. Вышла первая передача «Что, где, когда». Первый выход в свет Википедия как части Нупедия. Через 5 дней Википедия становится самостоятельным сайтом. В Российской Федерации введен новый вид уголовного наказания – домашний арест. Алексей Толстой – русский писатель и публицист. Аркадий Трусов – актер театра и кино, заслуженный артист РСФСР. Натан Рахлин – советский дирижер, народный артист СССР. Валентина Теличкина – советская и российская актриса театра и кино, народная артистка России. Борис Войцеховский – советский и российский актер и режиссер. Именины сегодня отмечают Симон, Петр, Николай, Леонид, Игнат, Ефим, Аркадий, Александр, Агата. Только знаменательных дат и событий. Вообще здорово, что новогодние праздники перетекают в Рождество. Такой долгоиграющий получается праздник. Да я даже больше скажу, в феврале у нас традиционный восточный Новый год, да, то есть... Отмечать будешь? Конечно, Сразу. обязательно. Вот, ну и в целом, вообще, я думаю, что очень хорошо, что дальше у нас идет и февральские праздники, которые переходят уже в весенние. Вот. Ну, вообще, да, здорово, что сейчас очень люди осознанно относятся к праздникам, и даже вот живые растения, ну, елки, ели, они находят применение последующее. Особое угощение получили слоны в берлинском зоопарке. Лишь раз в год в их меню входят молодые елки. Они остались после рождественской торговли. Деревья не выбрасывают, а доставляют в зоопарк, чтобы они пошли в дело. Как отмечают сотрудники зоопарка, это совершенно особый деликатес, потому что они получают его только в это время года, после Рождества. И, как ни странно, они съедают их моментально. Слоны не только едят елки, но и чешут ими спину. Смотрители говорят, что это своеобразный легкий пилинг. Деревья поставляют зоопарку продавцы, а частных лиц таких пожертвований не принимают, поскольку после украшений может остаться мишура. В этом году питомцы берлинского зоопарка им привезли 2 полных грузовика хвойных деревьев, так что у них был настоящий пир. Я на самом деле в первый раз вижу вообще какой-то когнитивный диссонанс. Слон, который
поедает ель, да? То есть... Ну, это очень, да, удивительно. Я тоже об этом, когда узнала, надеюсь, нашим телезрителям тоже понравилась такая мысль, что нужно находить применение живым растениям. Ну, наверняка какое-то уже нашли в России, да? Ну, в целом, да. В Москве, например, уже открылись пункты приема новогодних елок. Об этом сообщается на сайте мэра и правительства Москвы. Всего их по городу 600 пунктов. Открылись эти пункты в рамках акции «Елочный круговорот». На переработку после новогодних праздников можно отдать ели, сосны и пихты. Из них сделают щепу и используют как удобрение и компост для почвы. Кроме того, такую щепу в Москве используют для дорожек в природных территориях и в качестве подстилки для животных в вольерах. Деревья, хвойные ветки принимают на утилизацию абсолютно бесплатно. Нужно только очистить их от мишуры, гирлянд и других украшений. Работать пункты будут до 25 февраля. Но я начинаю задумываться о том, что нужно пересмотреть, потому что я одно время решила, что как-то не очень использовать натуральные деревья, ну, дома, потому что, во-первых, сыпятся батареи, ну и потом думаю, куда же деть-то? Как-то негабаритный мусор выбрасывать, с этим тоже сложности были. А вот сейчас, если у нас какое-то применение, например, посыпать дорожки в парке начнут ими, я тоже задумаюсь о том, чтобы все-таки поставить живую елочку в следующем году. Да, но да, мы возвращаемся к рождественским праздникам. Так, например, в прошедшие выходные в Нерюнгри состоялся концерт, посвященный Рождеству, который собрал талантливых ребят своего района. Об этом посмотрим прямо сейчас. Праздник радостный, праздник благостный, светлый рождественский праздник Христов. Ты наш долгожданный, нам на радость данный. Радуйся, радуйся, весь род людской. Праздник Рождества на сцене, словно долгожданная зимняя сказка. Большой рождественский концерт уже давно стал традиционным музыкальным праздником Нерюнгри. В Центре культуры и духовности имени Пушкина полный зал. А самое главное – это настроение концерта, чувство радости, благополучия и ощущение света. Хотелось бы сегодня поздравить всех нерюнгринцев с замечательным, светлым праздником, с Рождеством Христовым. И традиционно в стенах Центра культуры и духовности состоялся благотворительный праздничный концерт, в котором приняли участие все творческие коллективы не только нашего города, приняли участие коллективы из поселка Чульман, из поселка Серебряный Бор. Хочу поблагодарить всех участников, всех руководителей коллективов, всех зрителей, которые пришли на концерт. И отдельное спасибо выразить нашим предпринимателям и профсоюзам компании «Газпром» и «Транснефть», которые приобрели билеты для ребят с ограниченными возможностями, для наших первостроителей, для тех, кому этот праздник очень дорог. С праздником! Яркие, красочные номера как взрослых, так и самых юных артистов создали удивительную атмосферу и подарили зрителям чудесное праздничное настроение и ощущение волшебства. Эмоции зашкаливают. Концерт великолепный. Кучу получили положительных эмоций, всех с праздником, с Рождеством, чтобы все были счастливы. Очень понравилось, особенно вот наподобие березок, вот это вот ансамбль девочки. Помните, раньше были березки? Вообще бесподобно, просто прелесть. Отличный концерт, дети все молодцы, так же, как и взрослые, очень понравилось. Замечательный рождественский концерт, очень добрый, душевный, позитивный. Всех с Рождеством. С Рождеством всех! Родился Бог на земле. Дети это подтверждают, талантливейшие, замечательные, великолепные наши детки и их руководители. Слава Богу, что все так замечательно произошло. С Рождеством! Во все времена Рождество символизирует начало новой жизни и пробуждает самые лучшие человеческие чувства – сострадание и милосердие, веру и надежду, любовь и взаимоуважение. Иван Лазаренко, Захар Головин, Нерюнгри. Такой яркий рождественский сюжет получился, прям настроение поднимает. Но вообще Рождество отмечали практически везде. У кого-то это был концерт, а у кого-то выставка, ярмарка, а где-то прошел конкурс снежных и ледовых скульптур. В Екатеринбурге завершился 18-й международный фестиваль ледяной скульптуры «Вифлеемская звезда». На кадрах, снятых в воскресенье, посетители выставки рассматривают зимние экспонаты у храма на Крови. Президент фестиваля Елена Редкашеева рассказала, что на конкурсе представлены ледяные изваяния, посвященные не только Рождеству, но и истории России, спорту и науке. Мы хотим, чтобы наши сограждане гордились нашей страной и нашими достижениями, потому что
Россия великая страна. По словам Редкошеевой, продемонстрировать свои таланты приехали 25 команд из Московской области, Екатеринбурга, Перми, Санкт-Петербурга, Твери, Пензы, Новосибирска, Барнаула, Иркутска, Удмуртской области, Ненецкого автономного округа. Победительница конкурса Елена Смирнова представила работу «Когда придет спаситель». Она отметила, что участие в фестивале стало для их семьи традиционным. Елена вместе с мужем Иваном Смирновым выступает уже 7-й раз. Работаем здесь так с удовольствием, от души. Всегда здесь так очень дружелюбно, комфортно. И здесь, на этом фестивале, мы встречаемся с нашими друзьями-скульпторами, с которыми не получается в течение года увидеться. Одна из посетителей мероприятий, Татьяна Бухвалова, подчеркнула мастерство авторов ледяных скульптур. Ощущение чистоты и чуда. Ну, просто это каким нужно мастерством обладать, ручным своим, чтобы такую красоту творить. 18-й международный фестиваль ледовой скульптуры «Вифлеемская звезда» прошел в столице Урала с 29 декабря 2023 года по 7 января 2024. Ледяные статуи будут украшать город на протяжении 2 месяцев. Ну а между тем, встречая этот год, если вы помните, один из выпусков передачи «Утро Якутии» мы посвятили в таком стиле Советского Союза. И сегодня, продолжая эту тему, мы хотим вам показать сюжет из Санкт-Петербурга, где 2 брата открыли магазин антикварных вещей. Давайте узнаем, что здесь можно найти и увидеть. Владелец антикварного магазина в Санкт-Петербурге Александр Поляков собирает и продает елочные игрушки времен Советского Союза, чтобы порадовать ностальгирующих покупателей и коллекционеров. Сначала я работал на обычной работе, а потом как-то увлекся с поиском с металлоискателем, нашел старинные монеты, и как бы меня это поразило, и я стал углубляться в старину, и мы в итоге с братом открыли антикварный магазин. На кадрах мы видим, что владелец лавки демонстрирует наиболее узнаваемые украшения в форме кукурузы или мандарина, звезды из стекляруса, а также игрушки в виде часов из фильма Эльдара Рязанова «Карнавальная ночь». Часть игрушек приносят дворники, потому что они, на самом деле, когда убирают мусор, находят прямо вот кто-то выкинул коробку с елочными игрушками. Это даже немножко обидно. А большая часть попадает, потому что люди делают ремонт. Купили квартиру, купили старый дом, и им все содержимое внутри не надо, они их выкидывают, и строители обычно нам приносят. А также просто вот кто человек, они говорят, у нас животное какое-то дома, кот, собака, маленькие дети. Мы украшаем только современными игрушками, пластиковыми, чтобы они не бились. И они говорят, старые нам не нужны, вы покупаете их. Мы, конечно, говорим, да, покупаем. И в то же время приходят другие люди, кто наоборот. Ему очень нравятся старые игрушки, стеклянные, потому что они там вручную разукрашены. И они их покупают. В магазине представлены образцы разных исторических периодов. 50-х, 60-х годов, когда игрушки были на прищепках, 60-х, 70-х уже с привычным креплением сверху, а также елочные украшения до военного времени. Здесь, например, во дворе находится школа, и обычно идут родители с детьми. И родители показывают детям, какие у них были елочные игрушки, на елке висели. Они удивляются, радуются и по ностальгии покупают. Очень как бы вот влияет ностальгия. Человек говорит, у меня такая была елочная игрушка, я не помню, куда делась, и давайте куплю, и вот своему ребенку покажу. По словам Полякова, ценность старых и зачастую потертых игрушек не только связанных с детством в воспоминаниях, но также в том, что большинство из них делали и раскрашивали вручную. Раньше макушки елки украшали такими звездами. Вот они сделаны из стекляруса, он очень хрупкий, но очень красивый и эффектный. И также были еще и другие игрушки, тоже сделанные из стекляруса, всякие мельницы, самолеты. Дети приходили в масках, это как карнавал. Вот это маска козы, это я у нас, так понимаю, пингвинчика маленького, котенка. Даже есть маска мишки, такая вот немножко ужасная. Дети могут даже испугаться. Время от времени коллекционеры находят на полках антикварного магазина редкие экземпляры, стоимость которых может превышать 100 и даже 200 тысяч рублей. И старинные вещи — это всегда удивительно, они вызывают какую-то не только ностальгию, но и обладают какой-то удивительной энергетикой. Я вот, правда, из старинных, наверное, собираю только книги, но пытаюсь, по крайней мере, начать. Вот что касается украшения и одежды, это уже что-то такое серьезное. Кстати говоря, об одежде,
Ты как к эфиру собираешься? Ну, может быть, мне попроще, да, то есть у меня в целом есть такой определенный набор, и в зависимости иногда даже от времени года, ну вот сейчас у нас холодно, минус активный день сегодня, а я вот в такой вот практически футболке. Ну, в общем, чуть-чуть не угадал, да, надо было свитер одеть. В свитере, да. Ну, а зачем? В принципе, потеплее нужно выходить на улицу, а дома надо в помещениях быть полегче, надеваться. Ну, на самом деле, я тоже поддерживаю такую политику. Я считаю, что не нужно заморачиваться прям глубоко одеждой. Нужно, чтобы она была комфортная, красивая. Но иногда даже можно порыться в бабушкином гардеробе. Кстати, почему? Узнаем прямо сейчас. В нашей рубрике «Мода и стиль» Дарья Габышева расскажет про возвращение советской моды. Дорогие друзья, доброе утро. Меня зовут Дарья Габышева, я персональный стилист. Сегодня мы с вами посмотрим на новогодние образы. Вспомним 90-е, вспомним советское время. Самое лучшее всегда оставалось только на праздники. Трикотаж. Он был максимально распространен, его использовали как в повседневной жизни, так и на праздники. Но на праздники выбирали трикотаж с люрексом. Это могли быть объемные свитера, вязаные платья или даже брюки или теплые костюмы. Сейчас это тоже очень актуально. Люрекс можно выбирать даже на каждый день. Дополняйте яркими и интересными аксессуарами, объемными сережками с жемчугом и отправляйтесь на праздник. Также один из самых распространенных материалов в использовании был велюр и бархат. Из велюра и бархата, опять же, можно было сделать любое изделие. Но самое грандиозное – это всегда, конечно, платье. Вечернее черное платье – идеальный вариант для празднования не только Нового года, но и других мероприятий. Я рекомендую дополнить красивыми, интересными аксессуарами. Например, цветок сейчас очень актуален. Также к бархату отлично подойдет жемчуг, металл. Ну и, конечно, не забываем, что это год дракона. Будет здорово, если вы выберете зеленые камни. Твид – один из самых исторически интересных материалов, которые внедрили в гардероб девушки еще со времен Коко Шанель. И, конечно, каждый год данный материал трансформируется, по-разному внедряется в модные просторы. Сейчас вы можете выбрать мини-платье. Это идеально и красиво смотрится, всегда очень женственно и элегантно. Здесь, конечно, идеально будет смотреться жемчуг и туфли-лодочки, но вы можете проявить фантазию и добавить что-то свое. Главное правило – уместности. Такое платье будет идеально смотреться в рамках корпоратива с вашим небольшим отделом. Поэтому вот в таком платье я рекомендую встречать Новый год с самыми веселыми и близкими вам людьми, с теми, с кем вы работаете каждый день. Яркие девушки всегда найдут для себя яркие образы. Это идеальное платье, в нем есть все. Оно и яркое, и в то же время достаточно сдержанное и консервативное. Мне очень нравится деталь с перьями, и важно, что перья отстегиваются. Это, во-первых. Во-вторых, важно, что рукав не сильно длинный. Вы сможете носить такое платье даже в домашней атмосфере, потому что в нем будет точно очень комфортно, и оно идеально подойдет для любого масштаба мероприятия. В советское время признаком роскоши и красоты, конечно, были головные уборы. Максимально интересная и неординарная шапка из каракуля с шикарной брошью по центру дополнила бы эстетичное и красивое женственное пальто любой модницы. Ну а сейчас мы носим такие шапки с пуховиками, с куртками в совершенно разных прочтениях, а можем даже дополнить красивый новогодний образ для того, чтобы добавить элегантности и стиля. Ну и, конечно, классика русской моды – это шапка-кубанка. Она может быть исполнена из любого меха, и ее также сейчас можно носить с чем угодно. В данное время она находится на пике своей популярности. Так что не исключайте такие вещи из своего гардероба, вдохновляйтесь советским временем, пускай оно радует вас, и не забывайте о том, что важно носить шапку. Да, ну тема вообще вот этот, наверное, на волне особенно сериала «Слово пацана», да, то есть вот это советские времена, советская мода, она как-то очень сильно вернулась. И, кстати, очень понравилось мне выражение, что надо дать в том числе и благодарность, да, создателям этого сериала, потому что молодежь, дети, школьники перестали слушать молодежную музыку, да, которая не очень такая, и стали слушать старое доброе ретро. Очень душевные, хорошие песни. Сказал Руслан и подумал, когда же мои песни станут ретро? Но, кстати, кроме шуток, где-то уже начиная с 2015 года, по-моему, стали же проходить ретро-дискотеки, типа... Только не говори, что тебя приглашают. Приглашают? Ну как, ретро, уже говорят, 90-е, 2000-е. Ну они 2000-е тоже сказали, что ретро. Уже давно происходит. Боже
Боже, да. какая я старая. Нет, я не хочу об этом задумываться. Я все-таки считаю, что твои песни это еще не ретро. Это еще так, между делом. Да, я больше скажу, теперь уже тот старый мужик, странноватый мужик за рулем, ну, как говорят, странноватый мужик, корефан, друг твоего отца, это уже ты. Боже ж ты мой. Ну, слушай, ну так задуматься, да, я недавно просто, мы собирались, у меня всегда такая, ой, ты моя солнышко, ой, ты моя маленькая, и тут я обнаруживаю, что я спокойно могу одеть ботинки дочери. Я такая, опс, а она, оказывается, выросла, вот черт. Да, действительно, но это в том числе и очень хорошо. Ну, дети очень быстро растут, а Очень вообще быстро. в Якутию, да, вот в первую ночь 2024 года с 12 ночи до 8 утра появилось на свет 6 малышей. Об этом сообщали в Минздраве Якутии. Первым ребенком, рожденным в республике 1 января 2024 года, стала девочка весом 3 килограмма 440 грамм. Малышка родилась в 12:30 ночи в перинатальном центре Республиканской клинической больницы. Всего в первый день Нового года в роддомах республики увидели свет 4 мальчика и 2 девочки. А по итогам 2023 года родилось 11 087 детей. Из них мальчиков 5627, а девочек 5460. Из них, кстати, 111 двойняшек и была еще тройня. Напомним, глава республики Айсен Николаев принял решение о продлении действия целевого капитала «Дети столетия», учрежденного для всех детей, рожденных в юбилейный год столетия республики, еще на 5 лет. Поэтому капитал выдается всем детям, рожденным или усыновленным в период с 1 января 2022 года по 31 декабря 2027, независимо от очередности их рождения и уровня доходов семьи. Размер целевого капитала в текущем году с учетом индексации составит более 110 тысяч рублей. Оформление и получение средств целевого капитала «Дети столетия» по поручению Айсена Николаева максимально упрощен, а перечень использования средств расширен, то есть можно больше использовать на разные направления. Целевой капитал назначается проактивно, без заявлений и посещения органа социальной защиты на основании сведений о рождении ребенка. Родители должны быть гражданами Российской Федерации, иметь регистрацию по месту жительства на территории Якутии, а также получить свидетельство о рождении ребенка в органах ЗАГСа. Ну, все довольно-таки просто. Очень радостно, что теперь не нужно собирать множество бумажек, то есть ты, получается, свидетельство получаешь и сразу целевой материнский капитал. Это, мне кажется, здорово, потому что надо, наверное, кофточки, распашонки, еще что-то купить. Ну, интересно. Конечно. А вот в Чили, да, перед Новым годом родился ребенок-гигант. Вес младенца составлял 7 килограммов 105 граммов. Рост 57 сантиметров. Малыш появился на свет путем кесарево сечения. При этом и новорожденный, и его мать госпитализированы и чувствуют себя хорошо. Как отмечают сотрудники роддома, это очень редкий случай. В Чили такого вообще еще не было. В целом, самый тяжелый зарегистрированный младенец весил 6 килограмм 700 грамм. Ребенок родился в городе Куренилауэ, но из-за осложнений его перевезли в больницу в провинциальной столице Консепсьон. Его мать пока остается в больнице в Куренилауэ и ждет, когда ее выпишут, чтобы отправиться к сыну. Ну, слушай, удивительно. Такой тяжелый ребенок, такой большой, потому что я вот начала вспоминать, но я вот помню, что сколько весит мой ребенок, она при рождении весила 3,420. Ну, прям запомнила цифру. И тогда началось в 2 раза тяжелее. Уже годовалый ребенок практически. Я думал, что я не маленький, да, то есть я родился, у меня вес был 4,5 килограмма. А тут парнишка на 3 килограмма больше. Интересно, может, его сразу, ну, если бы он родился в России, его каким-нибудь богатырем назвали, да? Всего. Да, допустим, богатырь там Ичевич, да? А вот интересно, как они его назовут? Надо потом Ну, у них, отследить. я думаю, тоже есть свои герои, свои богатыри, возможно. Надо отследить и посмотреть, что имя значит. Как же его назвали, да. Да. Между тем, аналитики назвали самые популярные и редкие имена новорожденных в 2023 году. Так, среди девочек самыми популярными именами среди россиян являются такие имена, как Анна, Александра, Алиса, Варвара, Василиса, Виктория, Вероника, Ева, Елизавета, Ксения, Мария, Мирослава, Милана, Полина, София. Среди мальчиков Александр, Артем, Дмитрий, Егор, Иван, Илья, Кирилл, Лев, Матвей, Михаил, Максим и Марк. А среди редкими именами девочек стали Алекса, Ариэлла, Анна, Штефания, Адель, Ариэль,
Аглая, Ассоль, Аврора, Анисия, Белла, Каролина, Камила. А среди мальчиков все немножко проще. Адам, Арам, Данияр, Дарий, Добрыня, Гор, Гордей, Елисей, Ной, Платон, Сава, Эмир, Ян, Ярополк, Еремир, Яросвет и Эрнст. Ну, последний-то понятно, все-таки такие славянские имена. А вот начала смотреть, что один богатырь промелькнул. Думаю, надо предложить родителям назвать. Чилийским родителям назвать. Ну, а почему бы? Назовите Ярополк. Ну, почему нет? Ну, классно же. Кстати говоря, для них же наши имена редкие. Представь, такой в Чили Ярополк. Я думаю, точно второго такого не найдется. Абсолютно верно. Ну, а, кстати, сейчас можно поговорить и о возрасте. Вот ученые выяснили, что якуты биологически на 3-4 года старше жителей европейской части России. Это изучили ученые из Нижнего Новгорода, Уфы и нашего Северо-Восточного федерального университета. Скорость старения жителей Якутии они измерили с помощью 8 моделей эпигенетических часов. Эпигенетические отклонения обнаружены в генах, отвечающих за адаптацию к холоду, метаболизм и процессы старения. Организм народа Саха быстрее вырабатывает необходимую энергию за счет скорости метаболизма и клеточного цикла. Но, по-видимому, биологическая цена такой адаптации – ускоренное старение, рассказал автор исследования, заместитель директора Института здорового старения Михаил Иванченко. Ну, очень интересно, да. Получается, многие жители региона уже к своим 45 годам истощают адаптационные резервы. Изучение влияния климата на продолжительность жизни важно не только для жителей Якутии, но и для других этнических групп, проживающих в разных климатических условиях. Это позволит найти гены, отвечающие за адаптацию и продолжительность жизни населения в разных регионах России, рассказала директор Института биохимии и генетики Уфимского научного центра РАН Эльса Хунсандинова. Ну, интересная тема, да. Я вот почему-то считала, что мы, наоборот, стареем медленно. Мне казалось, что выглядим мы хорошо, молодо, особенно наши прекрасные дамы, да, возрастные. У нас же много долгожителей, все чудесно выглядят, а оказывается, стареем быстрее. Ну, может быть, тут вопрос в плане генетики, да, по генетическим показателям, скорее всего, какие есть, то есть мы доверимся науке, но в целом за счет того, что у нас климат такой, где не так много кислорода, поэтому, думаю, у нас все-таки окислительные процессы, которые таки влияют на ускоренное старение, они как бы меньше. Еще всегда казалось, что все-таки южные группы, ну, россиян, да, они как-то более быстро взрослеют. То есть смотришь, уже такой взрослый человек, уже сформировавшийся, да, и девушки, и молодые люди. А у нас все-таки молодежь, она такая аккуратная, такая, можно сказать, моложавая. И даже человека там, в 30 лет можно запросто принять не за школьника, но за студента точно. Ну, действительно. Ну, в общем, тема достаточно интересная, может быть, с каких-то сторон спорная, но можно, наверное, ознакомиться поближе с наукой. Ну, материал прям заинтересовал. Да. Я думаю, что можно даже интересно провести время. Ну, занимательно уж точно. Завершились длинные новогодние каникулы, которые сопровождались обильными праздничными застольями, многих с приемом алкогольных напитков, у некоторых, надеемся, у большинства. Не у большинства. Без похмелья. Ну, Да, то есть не у без большинства. похмелья. Что же делать, если тело слушается, а голова раскалывается? В общем, что делать, как адаптироваться к новой жизненной ситуации, что нужно ходить каждый день на работу? Узнаем прямо сейчас. Доброе утро! Похмелье – это последствие алкогольного отравления организма, когда в кровь попадает слишком много этилового спирта. Различные системы, в первую очередь печень, запускают процессы, призванные обеспечить нам детокс. Это может выглядеть так, словно организм решил самоуничтожиться, но на самом деле он просто выполняет свою работу и делает все, чтобы вы смогли открыть глаза на следующее утро. Печень активно разваливает этиловый спирт, почки выводят продукты распада вместе с мочой, часть выходит с потом. Но если все работает, почему на утро все равно так плохо? Состояние алкогольного опьянения характеризуется тем, что этанол – это первичный компонент алкоголя, нарушает взаимодействие нервных клеток между собой, хотя все детали действия алкоголя на биохимическом уровне остаются достаточно неясными. Самая убедительная теория на данный момент заключается в том, что похмелье возникает из-за накопления в организме ацетальдегида – это токсичное соединение.
Алкогольные напитки способствуют усиленному выведению жидкости из организма. От этого сушит во рту и сильно болит голова. В первую очередь такая реакция связана с гормональной перестройкой. Одним из гормонов, регулирующих водно-солевой баланс в организме, является вазопрессин. Он вырабатывается в задней доле гипофиза, и основная его задача – задержка жидкости для обеспечения нормального протекания физиологических процессов в клетках. Под воздействием алкоголя выработка этого гормона тормозится, что приводит к бесконтрольному выведению воды. Вторая причина обезвоживания – это нарушение обратного всасывания в почечных канальцах. Дело в том, что почки фильтруют кровь таким образом, что основную часть жидкости, уже очищенную, возвращают назад в кровяное русло. Под влиянием алкоголя этот процесс нарушается, и в мочевой пузырь сцеживается больше обычного. И, наконец, третья причина дегидратации – это рвота, которая часто бывает при алкогольной интоксикации. С рвотными массами организм теряет много жидкости. Контролируйте себя и будьте здоровы! Действительно, приходить в себя после длинных выходных бывает порой сложно. И о том, как же прийти в себя быстро, мягко, без каких-то осложнений, нам сегодня расскажет и поделится своими советами психотерапевт Алтана. Алтана, доброе утро. Доброе утро. Рада приветствовать вас у нас в гостях. Ну и, конечно, это очень актуальная тема, потому что так сложно после праздников выйти на работу. Вот как сделать этот процесс более легким, комфортным и эффективным? Наверное, мои советы будут звучать очень грустно. Почему? Потому что, а может быть, они пригодятся на следующий год. Дело в том, что наша психика, она сама по себе крайне, скажем так, ригидна. Ригидна в чем? В том, что она привыкает к чему-то одному. Да? И вот если мы привыкли там, засыпать под утро в 4 утра и просыпаться к обеду, и привыкли мы, например, это в течение недели, то, к сожалению, какое-то время ей будет сложно развернуться. А совет мой будет звучать так, что если вы все-таки хотите хорошо входить в праздники, и, может быть, в следующем году он вам пригодится, не нарушайте режим. Звучит, конечно, сейчас неприятно, но кто знает, может, на будущее поможет. Ну а в целом, какие ошибки в основном люди совершают при выходе на работу после длинных затяжных выходных? В эмоциональном плане? Да. В целом, да. Да, но в эмоциональном плане, конечно, будет очень много ошибок, и чаще всего это будет связано с тем, что мы спускаемся на так называемый, вот нам для того, чтобы работать хорошо, эффективно, нам надо быть на социальном уровне. Социальный уровень, он подразумевает отсутствие каких-либо таких сильных эмоций, сильных переживаний. Когда у нас нет сильных эмоций и переживаний, мы находимся в каком-то очень нейтральном состоянии, и это способствует тому, что мы эффективные, трудолюбивые, внимания у нас достаточное, да, и так далее. Но, например, если человек не выспался, или если человек имеет досаду, или раздражение, или злость по поводу того, что взяли эти выходные, закончились. Или некоторые, наоборот, ругаются, думают, вот, придумали эти выходные, из-за чего люди не могут войти в нормальный режим и так далее. Да? То есть, если мы находимся вот на таком эмоциональном уровне, то, скорее всего, нам будет намного сложнее войти в рабочую колею, чем, например, если мы были в нейтральном положении. Что можно делать для того, чтобы вернуться в нейтральное положение? Вот я всегда тогда, когда взаимодействую со своими пациентами, клиентами, говорю о том, что очень важно эту эмоцию максимально прожить. Да? Можно даже поплакать там где-нибудь в уголке, можно прям позлиться, можно даже, писать друзьям своим какую-то, да, вот, и когда вот эта эмоция злости, она будет на пике, вы заметите, что через какое-то время оно вот как воздушный шарик будет так издуваться. И когда оно сдуется, станет намного легче. Я как-то видел такие звукоизоляционные комнаты для крика, да? Да. Там еще манекены, я видела, что манекены руководителей стоят. Можно еще повесить фотографию своего начальника, да? Ну, можно не начальника, можно там, не знаю. Мужа. Любого человека. А, кстати, вот как его можно распознать, что у вас депрессия, например? Депрессия это вообще, сейчас вот это стало популярно, и даже люди там говорят, у меня депра, или у меня депрессняк, а кто-то говорит, у меня биполярка, да. Если мы берем именно клиническую сторону, я все-таки врач-психиатр по образованию, но я и продолжаю работать психиатром, все-таки клиническую, если сторону берем, это такое состояние, где без врача ты не обойдешься. Это, конечно, грустно,
но без врача, потому что когда люди говорят, да, у меня депра, это они немножко шутят. Потому что когда у человека по-настоящему депрессия все-таки, это не состояние, когда можно шутить. Замедляются мысли, человеку очень тяжело думать. Замедляется волевая сфера. Даже, например, привычные такие вещи, которые ты делал всегда, там помыть посуду, сменить постельное белье, там прибраться дома, становится очень тяжело. Не говоря о том, чтобы просто пойти на работу. Приготовить себе обед бывает очень тяжело. То есть это достаточно тяжелое клиническое состояние. И все-таки, я думаю, население надо просвещать по поводу того, что не стоит смеяться над этим состоянием. А куда лучше сразу обратиться? У нас есть специализированное, квалифицированное учреждение. Называется Якутский республиканский психоневрологический диспансер, в котором я работаю. И вот очень часто я слышу о том, что люди говорят, ой, да что ж там, тебя сразу схватят, закроют, возьмут на учет, еще что-то. Я все-таки пришла сказать о том, что не стоит этого бояться. Почему? Потому что учету подлежат только люди с крайне тяжелыми заболеваниями. Госпитализации имеют только такие строгие, серьезные показания. И так просто брать человека и госпитализировать, у нас нет оснований. И несколько пожеланий нашим телезрителям, чтобы у них обязательно все удалось в начале рабочей недели. Дорогие зрители, я желаю вам все-таки хорошо распознавать и понимать свои состояния. И когда вы будете распознавать и понимать их, качественно их проживать. Спасибо. Спасибо Алтана, большое. спасибо вам большое. Друзья, а сейчас мы передаем слово нашим коллегам из новостного блока. Доброе утро. Коротко о главных событиях к этому часу. Заработная плата – основная социальная гарантия работника, от которой зависит его благосостояние. В прошлом 2023 году для работников, относящихся к целевой категории, повышение зарплаты проходило в 2 этапа – в январе и в декабре. С 1 января этого года для этих категорий работников вновь должно произойти повышение оплаты труда. Кроме целевых категорий существуют и прочие, по которым вопросы заработной платы имеют нюансы. Порой у этих категорий работников заработная плата равна или немного выше минимального размера оплаты труда. Федерация профсоюзов всегда ставит вопрос о повышении зарплаты прочим категориям работников. В прошлом году с 1 апреля повышали заработную плату. В этом году с 1 января 2024 года прочим категориям работникам должны повысить заработную плату и на 5,5%. Мы хотим, чтобы данную заработную плату направляли на окладную часть оплаты труда. Напомню, что с 1 января этого года в России повысился минимальный размер оплаты труда. Это самое большое повышение в современной истории страны. МРОТ вырос сразу на 18,5%. Теперь федеральный МРОТ составляет 19 242 рубля. В Якутии с использованием коэффициента в 1,7 в центральных районах составит 48 105 рублей, в северных районах до 53 878 рублей. С 1 января расчеты взносов на капремонт производятся по новым тарифам. Суммы взносов за январь будут рассчитаны до 10 февраля. Как сообщает фонд капремонта многоквартирных домов Якутии, установлены следующие тарифы. Для помещений, предназначенных для проживания граждан, в том числе гаражей, гаражных боксов, машиномест и кладовок, находящихся в деревянных МКД, 8,2 рубля. В каменных МКД без лифтов 11,5 рублей, в каменных МКД с лифтами 15,3 рубля за 1 квадратный метр в месяц. Детям Великой Отечественной войны будет предоставляться ежегодная денежная выплата ко Дню Победы с этого года. Так, ежегодную денежную выплату предоставят постоянно проживающим в Якутии граждан РФ и родившимся с 3 сентября 1927 года по 31 декабря 1945 года. Размеры выплаты составят 3000 рублей. Гражданину, имеющему одновременно право на получение ежегодной денежной выплаты по нескольким основаниям, денежная выплата предоставляется по одному из них, предусматривающему наиболее высокий размер. В последние годы НВК «Саха» активно работает в сфере мультипликации. Компания уделяет большое внимание переводу уже полюбившихся русских мультфильмов на родной якутский язык. Так, были переведены «Фиксики», «Мимимишки», «Три кота» и другие.
Кроме этого, НВК «Саха» производит свой собственный детский медиаконтент. В конце прошлого года анимационная студия компании выпустила 20-серийный мультсериал «Айтал она Алтах Кус». Помимо этого, по просьбам детей вышло продолжение анимационного сериала «Току». На сегодняшний день переведено где-то 807 серий. В 2023 году вышли «Турбозавры», «Мимимишки» и новые серии «Три кота». Току очень пользуется популярностью у наших маленьких зрителей. Мультики, которые перевели с русского на якутский язык, дети очень любят, потому что они уже знают эти мультики. В детских садах показывают наши мультики. И я считаю, что у нас очень хорошие просмотры в YouTube-канале. Это были все новости к этому часу. Хорошего дня и оставайтесь с нами. Но мы вновь всем желаем хорошего настроения, отличного начала рабочей недели. И оставайтесь, конечно, с нами. Да, а также не забывайте подписываться на наш телеграм-канал «Утро Якутии», где вы также можете увидеть различные новости и вырезки из наших эфиров. Ну а также вы можете отправлять ваши новости на нашу электронную почту, и самые интересные новости мы также покажем в нашем эфире. Но желаем вам всего самого наилучшего. Ждем вас завтра, также с утра. Начинайте утро вместе с нами, и оно непременно будет хорошим. До новых встреч в эфире.